Начинаем нашу работу с создания нового проекта. Это выбираем тип нашей расчетной схемы, то есть количество степеней свободы в узле. В данном случае мы выбираем 2 перемещения и 1 поворот. Вводим имя нашего задачи, решаем. Придумаем решать статистически неопределимую раму. Занимаемся вводом нашей расчетной схемы, то есть выбираем функцию создания простых фрагментов частей и по двум осям вводим расстояние между узлами. Да, вот получилась такая расчетная схема. Она еще не совсем соответствует нашей. Для начала перейдем в флаги рисования и включим отображение номеров элементов, ясности координат и номера узлов. Чтобы наша схема соответствовала заданной, удаляем один узел. И можем поэтому удалить еще 2 стержня, которые в этом узле сходятся. Получаем нашу рассматриваемую расчетную схему. Переходим к установке связей в наших узлах. Для первого узла зададим как заделку, то есть мы будем все связи, то есть 2 перемещения решаем и 1 поворота. Для второй введем шарнирную подвижную опору и для третьей введем шарнирную подвижную опору. Ставим варианты конструирования. Введем 2 в данном случае варианта. Для расчетного состояния нагрузок. И еще зададим по усилиям расчет. Делаем. Видим, у нас их 2 штуки появилось, когда мы их добавили. Задаем жесткости для элементов нашей расчетной схемы. Мы будем использовать стандартную базу металлических сечений. Для начала выберем бутало, то есть дадим его состами. Какой выбрать нам значение нам не имеет. И профиль его. Добавим для вот этого данного нашего бутаура еще и материал. Выберем из базы. Здесь тоже значение какое мы выберем. В данном случае роли не играет. Мы решаем просто примерную задачу. Давайте сразу перейдем, добавим еще один материал. Выберем какой-нибудь другой биту. Выберем центральный. На профиль. Добавим материал. Вот мы видим, что для данного нашего заданного состава у нас нет в базе данных материалов. Поэтому его удалим и добавим другой. То есть нельзя всех есть в базе левой, увидеть все материалы. Добавляем материал. Это у нас есть. У нас есть 2 вида разных видов сечения и для них добавим материал. Теперь добавим дополнительные характеристики. То есть выберем для одного это балка. Здесь можно еще поменять для дополнительных расчетов. Ну, здесь мы просто изменим название нашего. Это у нас будет для балки, соответственно, и для колонны добавим тоже. Теперь будем назначать для наших элементов нашей расчетной схемы. То есть для этого мы должны выбрать наше выбранное сечение и для каждой из
наши задать материалы и дополнительные характеристики. То есть сначала мы с помощью выделения выделили вертикальные элементы, выделили. Сейчас будем колонну зададим, второй материал, ну и дополнительные характеристики, которые для колонн. Изучаем. Это же самое сделаем для нашего горизонтального стержня или палки. Иначе нужно нам сечение в текущем, то есть металлов не применяем. Переходим к коду нагрузок. Сначала добавим собственный вес элементов нашей конструкции. С 1,5 надежности 1,5. Видим, это пройдет у нас на элементах нашей рамы и вес. Теперь на стержень зададим силу. То есть сначала созданием силы необходимо выделить стержень, на котором будем эту силу вызывать. То есть здесь мы видим тоже рисунок, у нас показано, как эта сила будет приложена, то есть направление относительно оси. Ну, мы можем задать, соответственно, значение этой силы. С помощью выделения выбрали вертикальный стержень. Да. Не забываем, что нам нужно поменять ось. То есть сила вдоль оси часов, поэтому нам ось есть. Ожидаем значение или расстояние, на котором сила будет приложена. С помощью местных осей координат мы можем еще определять, где у нас первый узел, где второй узел, то есть чтобы знать, от какого главного состояния докладывать. Местные оси мы включили с помощью планов рисования. Изучаем силу на все остальные стержни. Это дадим еще одно разрушение. Соответственно, силы уже без веса собственных элементов. Все аналогичное действие. Все мы задали силы для наших обоих загружений. С помощью будем проверять и подбирать наши стержни, то выполним вот таблицу насчет сочетания нагрузок. То есть здесь мы будем для наших загружений задать, какой у нас вид нагрузки. То есть постоянно, кратковременная, длительная, мы зададим постоянно и длительная. Ну и знака переменности у нас. Ставим, что у нас нет знака переменной. Видите, еще правее можно заданные встречающие нагрузки, но у нас не делать. Вот здесь мы можем задать два основных и два особых. Но особые, то есть сейсмически будем рассматривать. То есть у нас особых здесь не будет. То есть справа видим формулу, по которой у нас будет рассчитываться сочетание нагрузок. То есть выбираться коэффициенты для них. Ну, соответственно, теперь вот мы можем добавить коэффициенты. Для первого основного мы добавили. Видим вверху ГОСТ, потом СМИТ, по которому мы выбираем, там можно их поменять. Самое по стандарту. И сохраняем. БФС-2 мы давать не будем, потому что у нас не было сейсмических нагрузок. Переходим к расчету. Переходим в меню анализ, и наказана деформированность. Нашу схему можем выбрать деформированная и деформированная. Выбрать различные наши загружения, первое и второе. Ну и, соответственно, посмотреть петлюры. То есть вид, значение, из моментов, изгибать встречных сил, поддольных сил.
для обоих видов строительства. В первом движении у нас был собственный вес, в втором не был собственный вес. Соответственно, они за это изменяют. Также мы еще будем посмотреть перемещение узлов нашей расчетной системы для обоих видов разрушения. Дневного световая индикация. Теперь перейдем к таблице, где мы также можем посмотреть перемещение, усилия. Вот из вариантов конструирования первое и второе. Здесь опять же можем сравнить купюры для первого варианта конструирования, это по расчетному сочетанию нагрузок, и для второго по усилиям. Видим разницу между насколько. То есть расчетное сочетание нагрузок мы используем здесь для дальнейшего будем подбирать и проверять наши стержни, то есть заданные их сечение и материал. Входим в нашем расчетном сочетании нагрузок. Мы можем выделить таблицу. Нам не нужно, теперь сразу переходим к проверке наших стержней и заданных сечений. Переходим к таблице. И вот можем выбрать проверку или подбор. Начнем с проверки. Вот мы видим, что у нас не проходит стержень по проверке. Некоторые проходят, но большинство у нас не прошло. То есть нам необходимо их изменить. Вот плюс в том, что мы здесь можем их менять вручную и опять проверять. А можем с помощью программы сами, собственно, программа подобрала нам стержень для заданной нам. Вот швейгера подобрала, Тала подобрала, видим, что у нас везде процент уже проходит.